дорогие друзья! В эфире программа, где мы учимся понимать язык своих детей, своих друзей, своих коллег. Ведь что может быть проще и что может быть сложнее? Понимать друг друга с полуслова, с полужеста. Здравствуйте, дорогие телезрители! С вами телешоу «Телеактивно». С вами мы, Лена Андреева, Ларина Сукуева. Итак, мы рады приветствовать наших сегодняшних игроков. И сегодня вместе с нами играют участники танцевального телешоу «Ункюле». Мы приглашаем в нашу студию первую команду. Это Любовь Сизых, Анастасия Никитина и Вадим Орлов. Здравствуйте, друзья! Очень рады вас видеть в нашей студии. Немножко другой формат, непривычно, наверное, для вас после вчерашнего телешоу. Как вы назвали свою команду? Мы свою команду назвали «Прометей», и наш девиз «Зажги огонь в сердцах людей, как это сделал Прометей». Красавицу Любовь Сизых на участие в танцевальном проекте «Ункюле» сподвигла ее подруга, объяснив, что в нем танцуют не только профессионалы, но и новички. Ведь танцевальных навыков у нашей героини нет. Так что можно сказать, что студия НВК «Саха» подарила ей новый опыт. Девушка изучает юриспруденцию и параллельно работает оператором в колл-центре. Анастасия Никитина в проекте «Ункюле» участвовала вместе с мужем, правда, танцевали они в разных парах. Получается, что соревновались друг с другом. С миром танца Анастасия познакомилась еще в детстве. После школы получила специальное профессиональное образование. Училась в колледже культуры и искусств. А в самом ближайшем будущем у девушки с супругом намечается открытие своей танцевальной студии. В проекте «Ункюле» Насте, можно сказать, повезло, ведь ей достался в напарнике экс-участник группы «Завод» Дмитрий Тен, которая славится современными танцами. Вадим Орлов, студент 4-го курса Арктического института культуры и искусства, танцами занимается с детства и убеждает нас, что это и есть его хобби. Его любимым танцевальным направлением он считает народное, то есть якутские танцы. В проекте работал вместе с Любовью Сизых и признается, что несмотря на все опасения Любы, она очень способная ученица, которая быстро все схватывает и прекрасно справляется с заданиями жюри. А теперь давайте поприветствуем вторую команду. Это Василий Старостин, Сардана Лукина и Виктория Маркова. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Мы очень рады вас видеть. Так, как вы назвали свою команду и какой вы девиз придумали? У нас команда называется «Неугомон». Девиз Скуку лень, из сердца вон. наша команда «Неугомон». Василий Старостин признается, что танец – это и есть его хобби и профессия. Танцует всю жизнь с самого детства. Привела его в этот волшебный мир его одноклассница еще в 1 классе. И с тех пор он ничего не знает, кроме танцев. Сегодня он профессионал своего дела, не ограничивает себя танцевальными направлениями, танцует все. Помимо этого, он тренер по спортивно-бальным танцам. А в проекте «Ункюле» его партнершей была артистка театра эстрады Амгаяна. Сардана Лукина – руководитель школы современного танца, где все педагоги специализируются в современном танцевальном направлении. Сама же Сардана работает только с девушками, обучает их таким стилям, как вок, вайкинг, хай-хилс и другим. Помимо танцев, все время занимает ее 2 прекрасных детишек. А в проекте «Ункюле» партнером Сарданы стал работник культуры Михаил Кожуров.
Такой популярный проект, как Аланхо Battle, знают, пожалуй, многие наши телезрители. Но мало кто знает, что его организатором, то есть продюсером, выступила Виктория Маркова, наша сегодняшняя героиня и участница танцевального проекта «Ункюле». Виктория с миром танца знакома не понаслышке, с 1 класса до выпускного танцевала в детском ансамбле, а после наступил большой перерыв. Девушка признается, что возвращаться было сложно, но интересно. А помог ей в этом хореограф ансамбля «Уран» Гаврил Непомнящий. А правила игры таковы. Все участники разбиваются на две команды. Команда красных начинает игру первой. И чтобы определить, кто приступает первым, каждой команде будут заданы по 3 вопроса из школьной программы. Вопросы будут заданы рандомно и по таким школьным предметам, как математика, русский язык и литература, химия, биология, география, история и даже английский язык. Вам придется вспомнить все, что вы проходили в школе. Вопросы задают учителя якутских школ. Если же команды дадут одинаковое количество верных ответов, капитанам предложат бросить кубик, чтобы определить, кто приступает к игре первым. Далее игрокам нужно будет объяснить в своей команде слова или фразы, указанных на карточке. При этом нужно уложиться в 45 секунд. За каждое правильно угаданное слово или фразу команда приближается к финишу и победе. Каждый из членов команды в строгой очередности демонстрирует слово или фразу тем способом, который изображен на клетке игрового поля, где потенциально может находиться фишка. Но передвигаться можно только в том случае, если команда слово или фразу угадала. А вот если игроки не поняли расплывчатое объяснение товарища, фишка будет стоять на месте. Выигрывает та команда, которая первой дойдет до финиша. А теперь смотрим на саму карточку. Если нарисован говорящий человечек, значит нужно объяснить слово или фразу. В этом случае нельзя использовать однокоренные слова. Если нарисованы кисть и карандаш, значит нужно немного побыть художником, чтобы попытаться изобразить слово или фразу на доске. Если на карточке вы видите маску, вам придется стать мимом и с помощью жестов и актерского мастерства объяснить членам своей команды нужное слово или фразу. По пути на поле игроку может попасться клетка телеактивна, в которой спрятался кот в мешке. А это значит, что вам будет предложено несколько вариантов вопросов. Назовем их «Вопросная троица». Первый. Будет задан музыкальный видеовопрос от артистов Государственной филармонии Якутии. Второй вариант. Вопрос от самых младших экспертов нашей программы. Ну и третий, будет дано задание «Стоп-кадр». А чтобы вам не было легко, мы решили усложнить игру. Если брошенный вами кубик покажет цифру 6, вам опять же будет предложен вопрос из вышеназванных 3 вариантов. Эта же участь ожидает игроков, если в конце игры ходов осталось меньше, чем на выпавшем кубике. В этом случае игроки выполняют 2 задания. Пантомиму – это завершающая клетка игрового поля. Вторым заданием станет вопрос из вопросной троицы. Прежде чем приступить к основной игре, вам будет предложено по 3 вопроса из школьной программы, которые определят, кто из вас приступит к игре первым. А первым у нас всегда начинает команда красных. А также хотела бы отметить, что вопросы будут заданы совершенно рандомно по таким школьным предметам, как история, обществознание, химия и даже английский язык. Поэтому вам придется вспомнить все, что вы проходили в школе. Вопросы задают учителя столичных городских школ. И если так получится, что каждая команда заработает одинаковое количество очков, то в этом случае капитанам команды будет предложено бросить наш кубик, и у кого цифра будет старше, тот, собственно, начинает основную игру первым. Мы пригласили в эту студию сначала команду «Прометей», Любовь, Анастасия и Вадим, поэтому вопросы школьной программы сначала звучит для вас. Внимание на экран. Кому из астрономов принадлежит фраза «и все-таки она вертится»? Я уверена, что вы знаете. Есть какие-нибудь варианты? Нет. Нет.
что ли? Давайте узнаем, кто же сказал такие слова у учителя астрономии 23-й школы. Эта фраза принадлежит астроному Галилею Галилею. Я говорила, я говорила. Так, вопрос из школьной программы теперь звучит для команды «Неугомонные». Внимание на экран. Кто написал комедию «Горе от ума»? Отвечает команда «Неугомонные». Вот имя вот забыли, а фамилия Грибоедов. Давайте сверимся с учителем литературы. Комедию «Горе от ума» написал Александр Сергеевич Грибоедов. Абсолютно верно, у вас есть 1 очко. Второй вопрос из школьной программы для команды «Прометей». При Александре II срок службы в русской армии был уменьшен на 19 лет и составил 72 месяца. Вопрос. Скажите, сколько лет служили в русской армии до этого? И? 25. Так, Вадим, Любовь, вы согласны? Надо уже дать какой-то ответ. Давайте 25. Давайте сверимся с учителем истории. В русской армии до Александра II служили 25 лет. Посчитали вы правильно, абсолютно верно. У вас 1 очко тоже в кармане уже есть. Второй вопрос для команды «Неугомонные». Загадка. Зеленый платок уронили в желтое море. Каким его вытащили из воды? Первый раз слышу эту загадку. Зеленый платок. Уронили в море. Желтое море. Это чей учитель был? География? Это география, да. Учитель географии. Ну, платок зеленый, такой вытащили, наверное, нет? Вот зеленый. А при чем Зеленого моря нет. А при чем Нет, зеленый. Нет, смотри, учитель географии. Значит, это связано с географией карты мира. Да? Желтый платок. Просто загадка. Да. А, да? Это просто загадка, да. Желтый платок уронили в какое море? Зеленый платок уронили в желтое море. И какого цвета он стал, этот платок? Зеленый он? Каким? Да. Каким цветом? Я читаю. Каким вытащили? Мокрым. Мокрым, да. Каким цветом, да? Мокрым? Мокрым? Давайте сверимся с учителем географии. Все-таки какой ответ-то? Верный ответ – мокрым. Так, 2 очка у команды «Неугомонные». И последний вопрос для команды «Прометей». Внимание на экран. Почему на Венере температура выше, чем на Земле? Почему? Потому что они находятся в космосе. Венера куда просто. Может, Солнце. Так, Василий, не подсказываем. Ага. И? Венера находится ближе к Солнцу. Поэтому там жарче, да? Так, ответ ваш принят. Давайте сверимся с учителем астрономии. Венера ближе находится к Солнцу, чем Земля, и у нее мощная углекислая атмосфера, что вызывает парниковый эффект. Абсолютно верно. И у вас уже 2 очка. Последний вопрос для команды «Неугомонные». Посмотрим на результат. В Европе их называли норманнами, сами они себя называли викингами. Назовите, как их называли на Руси. Учитель истории задает вопрос. Скандинавцы могут быть? В Руси. Нет, их называли. Эти богатыри? Варяги? Варяги. Варяги вот. Викинги это вот эти вот, да. Мгм. Астерикс Вот и эти, Обеликс. да. Варяги, может? Не знаю даже, не могу сказать. На Руси, да. На Руси. На Руси. Их Ну там Ермак. Я вообще не могу сказать. Варяги могут, да. Варяги могут. Варяги, да, ваш ответ. Давайте сверимся с учителем истории. На Руси
викингов-норманнов называли варягами? И команда неугомонной заработала в этом состязании 3 очка. И становится командой красных. Прометей становится командой синих. Меняйтесь местами. И мы начинаем основную игру, правила которой, я думаю, всем уже известны. Все поняли правила игры, итак, мы начинаем. Команда красных кидает кубик первой, и таким образом определим, какое задание ей попадется и сколько шагов она сможет сделать вперед в случае успеха. Я хочу напомнить, что если вам выпадет цифра 6, вот как сейчас, да, кубик показывает, тогда вам будет предложено задание стоп-кадра. Вам нужно будет угадать, о каком фильме или сериале идет речь. Эта же участь вас может поджидать в конце нашей игры. Об этом я расскажу вам позже. Вика, кидайте. 4. Так, ваша фишка красного цвета. 1, 2, 3, 4. Говорить. Вначале, Вика, вы подходите к нам, выбираете любую карточку, которая вам понравится. Смотрим на синий фон, и на этом фоне человечек, который говорит. Своим игрокам, своим ребятам не показываем задание. Вот. Вам нужно словами объяснить это, исключая однокоренные слова. Поехали. Время пошло. Однокоренные слова нельзя использовать. Одно слово, да? Это можно сказать, сколько слов? Да. Вы же словами говорите. 3. Как бы действие. Без рук. Действие, предлог и предмет. Предметы, точнее. Этот предмет используется, ну, во множественном числе, он никогда один не используется. Это зимний вид спорта, можно сказать. Котов? Можно так сказать? Да. У вас осталось 3 секунды. Время. Прямо действие. Время. Фигурное катание. Я же сказала действие, предлог и предмет. Ну, вы не успели. Итак, ответ какой? 45 секунд давался на каждое задание. Катание на коньках. Это катание на коньках. Я же сказала одно слово, ты сказала «да». Нет, я сказала 3 же. Так, к игре подключается команда синих. Прометей. Бросайте кубик. Кто у вас первым бросает? Командир команды. Вадим. Руссколамравна. Как хотите. 1. Вам нужно рисовать, но вначале тоже подходите к нам, выбирайте любую карточку, которая вам понравится, смотрим на голубой фон и на нем карандаш с кисточкой. Так, я вам подскажу, вот это нужно будет нарисовать. Рисуйте. Время, да. Давай. Левша. Время уже идет. Осталось 35 секунд. Смайлик. Шурис. Китаец. Нет. Так, показывать не надо, нужно рисовать. Маска. Нет. Говорить нельзя. Подглядывает. Заглядывает, наблюдает, присматривается. Показывать, Вадим, не надо. Присматривается. Что? Давай еще что-нибудь добавь. Время. Все. Писать тоже не надо. Так, и ваш ответ какой был? Таинственный взгляд. Ну, глаза были очень таинственные. Так, команда красных продолжает игру. Сардана бросает кубик. 6. О, я вам говорила, что если кубик покажет цифру 6, значит, вам будет предложено задание стоп-кадр. Вы должны угадать, о каком фильме или сериале идет речь по стоп-кадру. Внимание на экран. «Звездные войны». А, да, наверное. Так. Звездные войны. И ваш вариант? «Звездные войны». Звездные войны? Наверное. Вы уверены? Ну вот, ребята, так уверены. Ну, Звездные войны. Ответ принят. Давайте посмотрим далее, как развиваются события, и таким образом узнаем, каков же правильный ответ. Вижу 6. Ходячие мертвецы. Василий, да, с досадой. Да, это ходячие мертвецы, это не Звездные войны.
Жаль. Ваша фишка стоит на месте. К игре подключается команда синих. Прометей. Настя бросает кубик. 3. Пантомима, Настя. Время. Карман. Карман. Бут. Ноги. Ноги. Бут. Бедра. Бедра. Маска. Квадрат. Шапка. Шапка. Повязка. Бедренная повязка. Бандана. Повязка на бедре. Бедро на повязке. Бедро с повязкой. Повязка на бедре. Бедро на повязке. Как? Бедро на повязке. Бедро с повязкой. 5 секунд. Бедро на... На повязке. Ответ какой? Набедренная повязка. Рядом. Но нужно было правильно указать это словосочетание. А так было все верно. Да, Анастасия, присаживайтесь, игру Команда продолжает красных, команда пожалуйста. красных. Василий кивает головой, боже мой, куда я попал, да? Лучше бы я бы станцевал. 6. Вам что-то везет сегодня на шестерочке. Присаживайтесь и опять стоп-кадр. Отвечает вся команда. Стоп-кадр или будет двигаться дальше? Стоп-кадр. Это стоп-кадр из какого фильма или сериала? Они что-то варят? Нет, пишет чернила. Явно сериал. Сериал какой-нибудь. Какой-то старый, да, где были еще времена, когда они писали на чернилах. Какой такой старый сериал есть? Игра престолов. Да, я тоже так подумала. Да, ну, вполне. Типа Ланнистеры, да? Ага. Ну, давай так ответим. Не знаю, кто там писал-то? Отец Ланнистеров, он сидел периодически писал. Ну, слишком какой-то этот богатенький Оскар тупых, да? Итак, ваш ответ. Это точно чернила? Давайте вот «Игра престолов». Да. Ну, давай. Первый же был ходячий. Что там? Игра престолов, да? Да. Так, давайте посмотрим продолжение этого стоп-кадра и узнаем ответ. Взят в плен в бою у шепчущего леса, освобожден леди. Виена. Двух ее дочерей. Потерял правую руку. Абсолютно верно. Даже по дубляжу, переводу можно будет угадать, да, кто это говорит и, соответственно, какой сериал. Команда синих, пожалуйста. Ничего подобного. Подождите, Лена. Команда красных делает 6 шагов да, вперед. 6 шагов вперед. Так, Василий, да, бросал кубик, поэтому Василий двигает фишку. Нет, вы двигаете фишку на 6 шагов вперед. Вот как я вас учила со старта. Возьмите фишку красного цвета. И давайте идем. Змейка. Раз, вот раз, 2, 3, 4, 5, 6. Так, отлично, команда синих Теперь продолжает команда игру. Бросайте кубик. Любовь. Может быть, вам тоже попадется шестерка? 4. Это значит, вам нужно говорить. Время. Получается, мы куда-то идем, но мы что-то покупаем, чтобы зайти туда. Магазин? Нет. Билет? Кинотеатр? Да. Спектакль можно? Продолжайте объяснять. И получается, мы откуда берем? Касса? Касса. Ага, да. И не те эти слова, которые какие-то... Кассовый чек? Нет. То, что мы взяли, мы заходим и смотрим там, например, кино, и этим... Просмотр? Ага. Билет. Нет, вот откуда вы взяли, и эту штучку надо соединить. Время, Любовь уже. Ответ Какой билетная касса. Главное, и касса, и билет вы уже говорили, но нужно было бы соединить в словосочетание. Продолжаем игру.
команда неугомонная. Да, Виктория, бросаете кубик. Так. Оп, 2. Раз, два. О, это музыкальный вопрос. Центральная наша клетка. Тоже присаживайтесь на диванчик и будете отвечать коллегиально. Внимание на экран. Свой музыкальный вопрос задают артисты Якутской государственной филармонии. Вам нужно будет угадать, что за музыка, название и, может быть, автора вы знаете. Скорпионс. Какие зарубежные тогда группы вы знаете? Можно еще уже дать ответ. Ну, короче, мне кажется, это сейчас позор происходит, потому что этот трек очень популярный, и мы должны знать эту группу. Я знаю, в голове вертится. Ну, мне кажется, ты сейчас угадаешь. Давай, Вика. Металлика. Нет, Металлика. Это вообще, которые... Давайте называйте какую-нибудь группу. Годы, Василий предлагает Металлику. Годы. Или в 70-е даже. Или Скорпионс тоже. Нет, это не Скорпионс. Скорпионс нет, точно нет. Давай, Вика. Гриденс. Били, we will rock you, Евразия Лахагин. Еще ханна крывары. 45 секунд ваши истекли. Слышь. Ваш вариант ответа? Я знаю, но я забыла. Вика, давай, я же знаю, что... И звукорежиссер мне говорит, что эта композиция очень известна, вы ее знаете, это Deep Purple. Как называется? Smoke on the Water. Smoking in the Ну, water. Deep Purple. Так, ваша фишка стоит на месте, а к игре подключается команда синих, Прометей. Вадим бросает кубик. Видите, что может ожидать игроков на нашей игре. 4. Раз, два, три, 4. Говорить. Время. Вадим начинает. Самолет. Аэропорт. Билет. Рейс. Летит. Путешествие. Именно титулы пепине. Перелет. Перелет деме улардан. Переезд. Полет. Нет, нет. А вы уже сказали же слово. Перелет. Ну, это уже однокоренное слово. Присаживайтесь. Можете присесть. А какой правильный ответ-то? Без пересадочным перелет. Перелет. Так, Сардана бросает кубик, команда красных продолжает игру. 6. Ну, вам везет, да, на шестерочке. Сардан, присаживайтесь. И снова стоп-кадр. Стоп-кадр на экране. Ну, мне кажется, это что-то похоже, то, что там на людей смотрят и движение их. Что-то, где они все лежат на койках, или игра кальмара мне напоминает. Ты права. Там был такой эпизод в игре кальмара? Я не смотрел сериал. Но я с тобой согласен. Я с тобой согласен. Вика, вы согласны? Да. Давайте посмотрим продолжение этого стоп-кадра и узнаем ответ. Абсолютно верно, это игра кальмаров, конечно же. 6 шагов вперед, пожалуйста, команда красных. Ты права. Так, Давайте посчитаем вместе. Раз, Раз, Корейский же. два, да, 3, 4, 5, 6. Команда- Супер! Вы вырвались вперед. Команда синих. Прометей, Давайте пожалуйста. продолжим нашу игру. Какую цифру хотели бы? 6. 6. Давайте, пожелаем удачи. 2. Говорить. Говорить. Так, Настя, тоже подходите к нам. Карточку, пожалуйста, выберите. Начинаем. Там пьют вино, еще на лодках. Италия. На лодках такой. Венеция. Ага. Венеция. Ура! Ура! Настя,
Настя, делайте 2 шага вперед и 2. Отлично. Так, команда красных продолжает игру. Василий, бросайте кубик. Какую цифру хотели бы? Какое задание хотели бы? Попроще, не знаю, какой. Ну, давайте посмотрим, как получится. 4. Ага. 2 задания у вас. Тут 2 задания. Почему? Потому что шагов Больше, осталось чем- меньше, чем показала цифра на кубике. Поэтому 2 задания. Вначале вы должны справиться с пантомимой. Берем для этого карточку. Смотрим на голубой фон и маску на нем. Если вы справитесь с пантомимой, вам будет предложено стоп-кадр опять. Это нужно будет показать мимикой, жестом, движениями. Время. Ты? Ты уходишь. Ты собрал чемодан. Что ты держишь взял? Ты в банке взял деньги и ушел. Ага, раздевается человек, в чемодан, ты Чемодан. собрался и уезжаешь. 20 секунд. Ага. Ага, вещи положил в чемодан. Багаж. В чемодан, багаж. В сумку. 10 секунд. Ага. И побежал с пакетом. Мусор. 5 секунд. Держать в пакете. Серьезно? Все? Держать пакет. Держать пакет. И вам будет предложено сейчас 2 задание. Это стоп-кадр. Вы должны, опять же, угадать, о каком фильме или сериале идет речь. И? Якутский фильм. Якутский фильм, да. Якутский? Нет, это не якутский фильм. Ну, какие фильмы или сериалы были с зимним кадром? Давайте. «Властелин колец» нет? «Властелин колец», но они постоянно на горах, на таких красивых. Итак, ваш ответ? Ну, попробуем? Давай. Мы же все равно побеждаем. И ваш ответ? «Властелин колец». «Властелин колец». Давайте посмотрим продолжение этого сюжета. «Игра престолов», что ли, опять? Ведьмак? Ведьмак. Это ведьмак. Видите, с какими ловушками вы можете встретиться в нашем телешоу «Телеактивно». Игру продолжает команда Продолжаем. «Прометей». Команда красных, синих, пожалуйста. Любовь, бросайте кубик. На самом деле есть у вас шанс догнать и перегнать команду красных. Ага. Так, сколько там вышло? 2. Раз, 2. Говорите. Говорить, да. Время, начинаем. На даче есть, где живем, и там есть еще на Дом. улице. Дом. Терраса. Ага. И что-то растет. Цветы. И очень много. И там Теплица. огород. Типа такого, только вот. Грибы. Терраса, сад. Ага. И соедините вот эти слова, которые говорил Вадим. Садовая терраса. Да. Абсолютно верно. Любовь, двигатель на 2 шага вперед. Садовая терраса, конечно же. 1, 2. Так, команда красных. Продолжаем игру. Виктория бросает кубик. Опять же, напомню, что если вам выпадет сейчас больше, чем 3, то нужно будет выполнить 3. 2 задания. Но выпало 3, поэтому только одно задание, и это пантомима. Время. Ой, нет, ладно. Гитарист. Уличный артист. Оркестр. Ну, гитара, балалайка. Поиграй, покажи. Гитара, да, это была гитара. Да. Пожалуйста, Виктория, необходимо можете двигать фишку на 3 шага вперед. И победителем сегодняшнего шоу становится команда красных. И мы вручаем вам сертификат, который предоставил нам магазин «Блеск», чтобы вы всегда блистали. Ура! Спасибо большое! Неожиданно для себя вы победили, да?
Быстро очень пролетела, мне кажется, эта игра. Расскажите, какое задание вам больше всего понравилось, и какое показалось вам сложным и какое простым? Василий. Ой, Я думаю, что все-таки для вас проще было станцевать, да? если бы было бы такое задание, то мы бы легко справились. А в общем, все очень хорошо, вот понравилось. Вот, Ну, держать пакет, вы же хорошо так изобразили. Пантомима Это классно почти показывали. танец был. Спасибо. Так, Сардана? Ну, мне попадались только шестерки сегодня. Хороший день, надо в лотерею поиграть. Кстати, да. Виктория? Вот стоп-кадры, мне кажется, более сложнее, наверное, чем вот по пантомиме показывать и словами тоже рассказывать, да. Ну, больше легче, мне кажется, вот словами говорить. А стоп-кадры, они такие с хитринкой, с подвохом, да? Они самые Думаешь сложные, мне одно, а на кажется, самом да. деле другое. Ну да, вот кто же знал, что Ведьмак. Да, Всё я же показывает Ведьмак смотрел. на «Властелин колец». Так, ребят, ну я так вижу... Команда Прометей. Вы не сильно расстроились? Какое задание вам показалось сложным и простым? Ну, нам как будто одни типичные задания попадались говорить и... Ну, мы в основном все говорили, и пантомима, да. А какое же задание вы хотели? Стоп-кадр. Стоп-кадр. Вот им везло, а вам ни разу, да? Вообще. Но это молодежь, они бы справились. Да, да, потому что ваши фильмы, кстати, они там сразу угадывали, я слышала и видела краем глаза. Огромное спасибо вам за участие в нашей программе, за эмоции, которые вы дарите нашим телезрителям и на танцевальном проекте, и в нашем телешоу. Приходите к нам еще, приводите своих друзей. Спасибо большое. Дорогие друзья, как вы понимаете, что порой даже самое простое слово трудно угадать. Учитесь понимать друг друга вместе с нами. С вами была телепрограмма «Телешоу Телеактивно». До новых встреч, до следующей недели. Пока!